Բարև ձեզ, հարգելի հայրենակիցներ, ես Մարատ Հակոբյանն եմ Կիևից, այսօր հետարքիր լուրեր ունենք ձեզ համար և հետարքիր հարցազրույց, խնդրում եմ չմոռանալ լայքել, տարածել և իհարկե, ովքեր դեռ չեն բաժանորդագրվել, խնդրում եմ բաժանորդագրվեք. Այսօր կանդրադառնանք այն վաղուց սպասված երևույթներին, որ ռուսները երկար քողարկում էին, խոսքը նրանց խոստովանությունների մասին է, որ իրենք ճարճ չեն գտնում ուկրաինական հարվածներին դիմակայելու։ Սկսենք եթերը լավ լուրից, եւս մեկ նավ է խոցվել Ղրիմում։ Ուկրաինական հետախուզության վարչության դրոնը Ղրիմում ոչնչացրել է ռուսական Սատուրն անունով բուքսիր նավը, քարշակ հայերեն, եթե չեմ սխալվում։ Գիտեք, ռուսական նավատորմը Ուկրաինայի գրավել տարածքներում գրեթե ծով դուրս չի գալիս, և ցանկացած դեպք, երբ նրանք կայանավայրերից փորձում են դուրս գալ, ուկրաինական կողմը հարվածներ է հասցնում և ոչնչացնում է ռուսական նավատորմի մնացորդները Ղրիմում։ Կարճ անդրադառնամ լուրերին, ռուսական Խ-101 հրթիռը Ուկրաինայի փոխարեն ընկել է Ռուսաստանի տարածքում Վոլգոգրադի մարզում։ Դե մի ամբողջ երկիր է փլուզվում, իրենց հրթիռներով իրենց իսկ տարածքը ռմբակոծել է, դրանք երկրի փլուզման ծիծեռնակներն են, հա։ Associated Press գործակալությունը հայտնում է, որ Արևմուտքը հաստատել է Ռուսաստանին ամերիկյան զենքով Ուկրաինայի առաջին հարվածները, եթե հիշում եք, անցած անգամ դեռ վերջնական տեղեկատվություն չունեինք ինչով էր հարվածվել։ Ավտոշ Արասյանը գիտեինք, որ դրոններով էր, բայց հոպին և ռուսական համազարգային միջոցներին դեռ պարզ չէր ինչով են հարվածել։ Հիմա հայտարարվեց, որ իրոք ամերիկյան հրթիռներն են։ Կրասնոդարի մարզում հերթական նավթավերամշակման գործարանին է հարված հասցվել։ Դե գիտեք, այս նավթավերամշակման գործարանները թիրախավորվում են, որպեսզի ռուսական զորքին վարելենուտ չկարողանան մատակարարել։ Ամենակարևորը, ռուսական պրոպագանդան սկսել է այս ամենի մասին խոսել, նրանք խոստովանում են, որ չեն կարողանում ուկրաինական ընկերոհների դեմ առնել, և սա դեռ այն պայմաններում, երբ մեր մեծ քանակով դրոններ և հրթիռներ օգտագործելու հնարավորությունը սահմանափակ է նրանց փոքր քանակի պատճառով, և քանակի հարցը լուծելու դեպքում ռուսների բանը ավելի բուրդ է լինելու։ Ռուսական հեռուստատեսության տրամադրությունը կտրուկ փոխվել է, եթե ընդամենը մեկ կամիս առաջ բոլոր դաշնային ալիքները ասում էին, որ Ուկրաինան արդեն գործնականապես իբր թե պարտվել է, իսկ Ռուսաստանը իբր հաղթում է, առաջ է շարժվում, ապա այժմ ուրախությունը լացի է կրկին փոխարինվել, եթերում տխուր նվնվոցներ են, ստուդիաներում փորձագետները հիմնականում դժգոհում են ուկրաինական FPV անոթաչու թռչող սարքերից, ռուսական թիկունքին հին արևմության հեռահար զինատեսակներով ճշգրիտ հարվածներից, ինչպես նաև գովաբանում են արդեն ուկրաինական բանակին համառության և խիզախության համար։ Նա ասեք, որ շատ հաճելի է տեսնել, որ թշնամին իր անձորությունը սկսում է վկայել և գովաբանել Ուկրաինայի բանակը, որը պաշտպանում է իր տարածքը։ ՆԴՆ-ը կոչեցված հիմնադիրներից մեկը, իսկ այժմ Եզինը Ռասիա կարծեմ կուսակցության պետդումայի պատգամավոր Ալեքսանդր Բարադայը եկել էր ռուսական առաջին ալիքի ստուդիա և հատկապես հիացել է ուկրաինական անոթաչու թռչող սարքերով, ինչպես նաև մանրամասն խոսել է այն սարսափելի վնասի մասին, որ ուկրաինական դրոնները հասցնում են ռուս զավթիչներին։ Հակառակորդը սկսել է գիտակցել իրավիճակը, անոթաչու թռչող սարքերի արդյունավետությունը և բացահայտ խոսում է իրեն հասցված վնասի մասին, թե ինչպես են ուկրաինական դրոնները օգնում կասեցնել ռուսական հարձակումը։ Գիտեք, այն պահին, երբ որ արկերի լուրջ խնդիրներ կային ուկրաինական կողմի մոտ, հիմնականում դրոններով է այդ բացը լրացվել, իհարկե ուղղակիորեն դրոնը չի կարող փոխարինել արկին, բայց ուկրաինական զորքի հմտության շնորհիվ ռուսներին մեծ կորուստներ է պատճառվել։ Իրականում անոթաչու թռչող սարքերն իսկապես արդյունավետ զենք են, որի դեմ ռուսները գործիք չունեն։ Բորոդայը ասաց, որ ռուսական հոպը ի վիճակի չէ ճնշել կամ հակազդել ուկրաինական դրոնների վրա։ Ինչ է համարում սա ձեզ պատմում, նախ գիտեմ, որ մեր լսարանին այս ամենը շատ է ոգևորում և հատկապես տխրեցնում է այն պուտինասերներին, ովքեր երբեմն դիտում են մեր եթերները և սկսում են փորձել վիճել կամ վիճարկել ասվածը։ Իհարկե, պուտինասերները չգիտեն, որ մեր ցանկացած հաղորդագրություն արդեն տեղադրել ենք մեր Telegram-յան ալիքում, իմ ջելոց խնդրում եմ չմոռանալ բաժանորդագրվել նաև մեր Telegram-յան ալիքին և
նույնպես տարածեք նյութերը, որպեսզի ավելի շատ մեր հայրենակիցներ տեղեկ լինեն, թե ինչ է կատարվում ռազմիդաշտում, Ուկրաինայում և ռուսական զորքի հետ։ Նախորդ ուղի եթերի ժամանակ ասացի, որ ռուսական կողմը շոկի մեջ է։ Երեք նկատեցինք, որ Պուտինը շփոթությունը չէր կարողանում ծածկել լրագրողների հետ շփման ժամանակ, իրեն արդեն հարվածում են արևմտյան զենքով, իսկ նա ասում է, որ կմտածեն ինչպես պատասխանեն։ Թշվար խղճուկ դարձած ցեղասպանը դեռ չի պատկերացնում իր գլխի գալիքը, թե դեռ ինչեր է իր սպասում իր զորքին և իրեն զենքի նորմալ քանակների տեղ հասնելու դեպքում։ Ամենազավեշտալին այն է, որ միջուկային կոմպոնենտների ոչնչացումից հետո ռուսները գիտեն, որ նույնիսկ միջուկային զենքով այս պահին չեն կարող սպառնալ։ Հիշում եք, մենք անդրադարձել ենք այդ թեմային, որ ուկրաինական ուժերը ոչնչացրել են միջուկային համակարգի մաս կազմող վերհորիզոնային ռուսական ռադարները, և ցանկացած ռազմական փորձագետ կամ ռազմական գործից հասկացող մարդիկ կփաստեն, որ սա լուրջ վնաս է Ռուսաստանի միջուկային կարողություններին։ Ճիշտ ասած, այդ միջուկային կարողություններն էլ շատ ուրճացված են, ինձ թվում է, ինչպես ամեն ինչ Ռուսաստանում, ընդամենը թղթի վրա է լավ քանակի և լավ որակի։ Ինչն է, անցնենք քաղաքական լուրերին, ավելացնեմ, որ դիվանագիտական քաղաքական պարտություն կդառնա Պուտինի համար նաև Շվեյցարիայում ուկրաինական սամմիտի հաջող անցկացումը։ Սա կարող է Պուտինի համար ռազմաճակատի անհաջողություններից ավելի ցավոտ պարտություն լինել, այսինքն կարող է լիովին ավերել Պուտինի դիրքերն աշխարհում։ Այդ պատճառով ուկրաինական կողմը ջանքեր չի խնայում միջոցառումը լավ կազմակերպելու, իսկ ռուսական կողմը ջանքեր չի խնայում, որպեսզի փորձի վնասի, որպեսզի երկրների քանակի վրա կարողանա ազդել, ընդունվող որոշումների տեքստերի վրա կարողանա ազդել։ Ինչևէ, սա դիվանագիտական մեծ բախում է։ Հույս ունեմ հենց ուկրաինական կողմի ջախջախից հաղթանակը կդառնա ռուսական դիվանագիտության խոշորագույն պարտություններից մեկը։ Այսօր ձեր ուշադրությանը կներկայացնենք ուկրաինական հայտնի փորձագետ Ալեքսեյ Բուրեչենկոյի հետ հարցազրույցը։ Քննարկել ենք շատ կարևոր հարցեր Ուկրաինային և Հայաստանի վերաբերող, ուսամ ձեզ դուր կգա։ Դիտենք, ձեզ ամենայն բարիք։ Я приветствую нашу аудиторию. Сегодня у нас встреча с Алексеем Буряченко, с известным украинским экспертом. Приветствую. Да, приветствую, Марат, и приветствую всех наших уважаемых зрителей. У нас самая важная тема в эти дни – все о саммите мира в Швейцарии. Многих впечатлило заявление Зеленского в Сингапуре. Вот что было нового для нас, для жителей Украины? Все именно так, и это повседневность. Что для иностранцев нового было сказано, и на что нужно обращать им внимание? С вашего позволения, все-таки разделил тут этот вопрос ваш на два блока. Первое, вообще для иностранцев, я думаю, будет не лишним еще раз пояснить, в чем основная цель саммита мира все-таки, и в чем интерес не только Украины, но и в принципе всего мира. Ну и второй блок ответа уже сконцентрировать более, так скажем, на тактике, да, на текущем положении там по примеру. Приглашением, по участникам, по достигнутым договоренностям, ну и по проблемным моментам, которые, конечно же, сейчас есть. Вы правильно вспомнили речь Владимира Зеленского в Сингапуре. Она действительно была довольно правдивая. Довольно правдивая, довольно резонансная, но с вашего позволения немножечко к ней вернемся позже. Все-таки хочется пояснить, что саммит мира, потому что аудитория у вас, я прекрасно знаю, максимально широкая, а учитывая все-таки, что и в Армении, давайте смотреть, как это правде в глаза, да, работает серьезная российская пропаганда, серьезное российское влияние, так
И в Европейском Союзе работают европейские, как сказать, русская пропаганда. Вот буквально вышло расследование, да, было на Guardian, на The Washington Post, про действия российской пропаганды через телеканал «Голос Европы», как Россия финансировала через соответствующие ультраправые фонды, там «Правая защита», если я не ошибаюсь, да, ультраправые европейские партии с целью разъединения, да, и дестабилизации отношений с Украиной, задержки военной помощи, ну и так далее и тому подобное. То есть влияние Роспропаганды в Европе, нужно отметить, что оно, к огромному сожалению, большое. И даже когда в рамках Веймарского треугольника, да, приезжали лидеры, вот мы, по-моему, в Польше несколько раз встречались, вот, Франции, Германии, Польши, там прямо говорилось, это было несколько месяцев назад, что они уже называют вещи своими именами и прекрасно осознают, что россияне, так сказать, пытаются гибридными способами влиять на мысли европейцев, и при этом используя абсолютно разные механизмы, не обязательно шпионов, как это там было раньше, вот, а через СМИ, через гибридное влияние, через некоторые продажные СМИ, манипуляции некоторых экспертов в том числе, и на это выделяются огромные деньги. И, ну, давайте опять же быть реалистами, что есть и в Европе есть такие люди и организации, готовые подзаработать таких вот легких денег со стороны Кремля, вот, несмотря на все усилия, которые, ну, прилагаются спецслужбами по Европе, по блокированию таких процессов. И, кстати говоря, у Украины просили помощи европейцы, поскольку Украина, ну, за все-таки более 2 лет войны достигла серьезных результатов противодействии на российскому ИПСО и вообще гибридному влиянию. Ну так вот, возвращаясь к саммиту мира, он будет проходить, по-моему, согласно формуле мира Украины. Ее еще называют формула мира Владимира Зеленского. И 3 основные вопроса сейчас выставляются на этот первый установчий, так называемый, саммит, да, инаугурационный его еще называют. Это вопрос гуманитарный, по зерновым, и чтобы обеспечить беспрепятственное на прохождение грузов Черноморской акватории. В принципе, сейчас новый зерновой коридор вполне себе эффективно работает, и уже экспортные мощности вышли на уровень 2022 года. Без Российской Федерации абсолютно спокойно работает с помощью сил наших партнеров. Ну, в принципе, я думаю, ни для кого не является секретом, как это происходит. С портов Большой Одессы выходят корабли и дальше идут по внутренним водам стран-членов НАТО, ну и, соответственно, под воздушным зонтиком этих стран. Ну, собственно, Румыния, Болгария, Турция, ну, а дальше уже идет по назначению. И все прекрасно понимают, что несколько миллионов людей по всему миру в традиционных рынках сбыта Украины, это Африка, Ближний Восток, это Средняя Азия, они очень зависимы от этих поставок. И если эти поставки Россия, скажем так, прекращает, да, или приостанавливает, это может привлечь к голоду в конкретных странах. Но это же, скажем так, голод — первая проблема, а вторая проблема — это миграция. Ну, собственно говоря, да, основная тема G7, которая сейчас будет проходить в Италии, именно миграционные процессы. Ну, тут я, скажем, простыми словами скажу, это же абсолютно, я думаю, очевидно, что если не будет что кушать, например, в странах, да, ну, о Африке той же, то люди пойдут туда, где есть что кушать, в богатые страны, и кейс Сирии показывает, что, ну,
в той же Европе могут быть большие проблемы, если этот вопрос станет массовым. Поэтому, помогая Украине, на самом деле мир помогает сам себе, потому что действительно глобальный продовольственный кризис, инспирированный именно Российской Федерацией, и это важно, собственно говоря, зафиксировать, влияет как не просто на цены на мировых биржах, да, он влияет на конкретные жизни конкретных людей в странах, страны континентов. Кстати говоря, на Китай он тоже влияет. До войны Китай был наибольшим импортером украинских зерновых, на секундочку. То есть потенциал взаимоотношений Китая и Украины, он на самом деле очень большой. Кстати, перекидая маленький мостик уже на второй вопрос, вот, собственно говоря, гуманитарная, да, продовольственная тема, она очень интересна странам Океании. Ну, этот регион еще называют Азиатско-Тихоокеанским, да, вот где был президент Зеленский, на Сингапуре имел там переговоры с Индонезией, насколько я понимаю, с лидерами из Малайзии, сейчас Филиппины. Продовольственная тематика – это там тематика, в принципе, номер один. С другой стороны, конечно же, эти страны чрезвычайно динамично развиваются в экономическом смысле, и взаимодействие с Украиной для них также является, ну, скажем, довольно интересным, поскольку Украина и для их технологий и товаров может стать интересным и важным логистическим узлом перед богатыми рынками Европы, которые, ну, скажем так, для них еще полностью не являются открытыми и на данный момент не являются еще там первым приоритетом. То есть Украина для них открывает много возможностей в, так сказать, в богатых экономически регионах. Второй вопрос, который тактически, я его так называю, выносится на формулу мира, это вопрос ядерной и энергетической безопасности. В каком контексте? В контексте того, что, может быть, кто-то забыл, а это нужно напоминать, что Российская Федерация захватила вероломно самую большую атомную электростанцию в европейском континенте на 6 энергоблоков. Больше нету нигде. Ни в европейской части России, ни в Франции, да нигде нету больше атомной электростанции. И оставлять эту электростанцию в руках террориста Путина, ну, это, скажем так, то, что сейчас очень важно для европейцев и не только. Ну, а это будет держать всех, извините за сленг, Марат, в постоянном напряге, да, потому что, ну, за ветром не все смогут правильно проследить, и в случае каких-то ядерных инцидентов мы же прекрасно понимаем, что и даже страны там Средней Азии могут от этого, скажем, серьезно пострадать, не только, да, не только Украина. Поэтому это вопрос, да, который интересует, должен интересовать всех и интересует всех. Я уже молчу про создание там грязной бомбы, да, и других эскалационных инструментов, которые Российская Федерация по этому направлению с легкостью, собственно говоря, может использовать. Ну, по энергетике тут тоже вопрос важный, потому что Украина же по факту является, ну, по сути, сейчас единственным донором безопасности для Европейского Союза. И если у нас не будет энергетики, а нам враг ее целенаправленно выносит ракетными ударами, то нам, соответственно, будет очень сложно бизнесу, нам будет очень сложно поддерживать экономику, а следственно и финансировать силы обороны. Это абсолютно очевидно, поэтому тут, опять же, страны, которые будут на саммите мира, должны принять и по этому вопросу соответствующие найти решение, принять соответствующие резолюцию, как можно поддержать энергетическую составляющую в Украине. Но там со стороны России это классический геноцид. Причем, скажем прямо, и в первом случае по гуманитарному продовольственному вопросу она же осуществляет геноцид классический в странах Ближнего Востока, Средней Азии, Африки. То есть в странах, которые традиционные зоны влияния еще Советского Союза, которые
которые Россия как бы, да, привластнила, ну, себе, да, и Россия их же и травит, собственно, голодом, блокируя поставки зерновых с портов Украины. И второй вопрос, абсолютно такой же геноцид, уничтожение энергетики, извините, а при чем тут война? Это доставление огромных проблем мирному населению, которое в войне участие не принимает, а из-за того, что пропадает свет в больницах, в госпиталях и так далее и тому подобное, наносится конкретное зло людям в Украине, да, то есть уже в МКС, международном, да, уголовном суде, несколько тысяч обвинительных актов по конкретным международным преступлениям криминальным, которые осуществили российская армия, и десятки фактов геноцида. Я глубоко убежден, что, опять же, если не на этом саммите мира, то на следующих, может быть, на каких-то итоговых, да, конечно же, нужно ставить вопрос про создание международного военного специализированного трибунала. Без этого справедливый мир невозможен, и это абсолютно очевидно. Без наказания агрессора как можно достичь справедливый мир? Ну вот, допустим, моделируем. Если мир под средством манипуляции разного рода, от Кремля, от Путина, ну вот захочет пойти на условия Кремля по, скажем, да, там, как он там это называет, на учитывание реалий на земле, да, вот как-то так, и, скажем, оставление там даже временной части территории за оккупированной, временно оккупированной за Российской Федерацией, это же ящик Пандоры. И это нужно всем в мире объяснять. Не только странам Балтии, Польши, Германии, Франции, Чехии, да, Румынии, на которых это объяснять не надо. Они понимают, что такое путинская Россия. Собственно, Армения тоже прекрасно понимает, что такое путинская Россия. Вот. А тем, кто далеко от войны, объясните им. Вы понимаете, что завтра вот это право силы, которое сейчас пытается легитимизировать Путин, оно откидывает, в принципе, всю планету на 100 лет назад, еще до Первой мировой войны, когда право силы будет превалировать, когда у нас начнется, ну, по сути, новая гонка вооружения, новая холодная война, когда единственным, скажем, точкой стабильности для страны будет не то, что она находится в Организации Объединенных Наций, а то, что у нее есть ядерное оружие или нету ядерного оружия. По сути, два варианта. Третьего нету. Вы представляете, с какой динамикой сейчас будет расползаться ядерное оружие по всему миру? Кто это может контролировать? МАГАТЭ, где присутствуют русские и, более того, незаконно находятся в членах Радбеза, блокируя все процессы. Ну все, это шах и мат миру, вот миру того, которого, собственно говоря, мы знаем. Вот эти вещи и нужно доносить до международных делегаций, которые приедут на саммит мира. То есть вместе с тактическими вопросами, да, гуманитарная безопасность, энергетическая, ядерная, возвращение наших пленных и детей, конечно же, по которым Путин получил соответствующие, да, решения МКС и боится летать теперь по всему миру, но и вещи, которые глобально важны для всего мира. Вот. А в данном случае, скажем так, достижение справедливого мира для Украины и, соответственно, наказание для государства-агрессора прямо пропорционально тому, сможет ли современный мир себя сохранить хоть как-то в данный момент для того, чтобы выиграть для себя же время на свое же реформирование. Потому что, ну, для всех очевидно, это даже Гутьериш на самом деле уже говорит про то, что современная архитектура мировой безопасности, она не работает. Ее нету по факту. Ну, давайте так, кому как не Армении, в том числе,
и армянам это все рассказывать. Я думаю, вот в этом, в этом тезисе мы, наши мысли абсолютно совпадают, и никому тут доказывать ничего не нужно. Так вот, все эти моменты должны, конечно же, проговариваться на уровне лидеров, на максимальном, не только да, количественный должен быть большой состав, но и качественный, соответственно, на, как на первом саммите мира установчивом, инаугурационном, так и на последующих. Ну, а буквально для слова, несколько слов по, скажем, Тихоокеанско-Азиатскому региону, да, и последних визитах Владимира Зеленского. Это абсолютно правильный шаг, потому что после подписания целого ряда договоров двусторонних про безопасность, я думаю, наши зрители про это знают, и в странах Северной Европы, да, Норвегия, Дания, там, и в том числе и Западная Европа, Португалия, Испания, Бельгия, мы уже на данный момент зафиксировали 15 двусторонних договоров по вопросам безопасности, и еще сейчас более 10, ну, в процессе, скажем так, финализации. Это то, что я знаю на 100%. То есть нас еще ждут дополнительные, скажем, дополнительные такие подписания, усиления позиций на Украины на международном уровне. А в данном случае, конечно же, эти визиты связаны с тем, что традиционно Российская Федерация, и тут, в принципе, в Армении же похожая ситуация, Российская Федерация блокировала внешнеполитические связи Украины более 30 лет. Потому что мы знаем, даже министр обороны на свое время был с русским паспортом в Украине. То есть, в Армении тоже. Конечно, я же про это говорю. То же самое и МИД. Он работал только по отмашке с Москвы, с Кремля. То есть нам не давали заходить нормально на коммуникационные связи с Африкой. Хотя у нас мы имеем такое же право, как и Россия после развала Советского Союза на эти, скажем так, традиционные зоны политического влияния. Сколько людей с Африки, ближе Ближнего Востока, Средней Азии, Китая того же. Сколько учились в вузах Украины? В Киеве сколько этих людей гуляли по Крещатику? Сколько людей спокойно сейчас, вон даже в тех же, как мы уже сказали, там, латиноамериканских странах, вспоминают эти прекрасные молодые свои годы, когда они гуляли по Крещатику и учились в Киеве. Почему нас блокировали от реализации этих связей? Очень просто, потому что Россия делиться ни с кем не хочет. И, скажем, договориться с ней, это ж невозможно. Я думаю, Армения и армяне также это прекрасно понимают. Сейчас для нас открылось окно возможностей показать людям во всем мире и странам, кто такая Украина, чем может быть полезна Украина, где точки соприкосновения и взаимодействия с Украиной. Вот, например, за последние несколько месяцев открылось 10 посольств Украины в странах Африки. То есть мы, скажем так, сумасшедшими, просто нереальными темпами пытаемся возобновить те дипломатические взаимоотношения, которые были еще со времен Советского Союза, но уже трансформировать их под современное видение, под современные запросы. То же самое и страны Океании. Они, так, собственно, какие, там даже посольств не было, давайте называть вещи своими именами. А когда ты не понимаешь, чем тебе может быть полезна Украина, ну, то, конечно, ты будешь ориентироваться на ту самую Российскую Федерацию, контакт с которой у тебя есть, например, да, или тот же Китай, возле которого ты географически, или как те же Филиппины, которые плотно работают с Соединенными Штатами, да, то есть в эту формулу мы интегрируем и Украину в том числе, поскольку, как я уже сегодня говорил, это страны, которые очень динамично развиваются экономически, такой, скажем так, визит, я думаю, что он точно поможет консолидировать вокруг поддержки Украины, вокруг участия в саммите мира, инициированной Украиной, страны так называемого глобального юга. То есть страны глобального юга, это по сути то, за что сейчас идет борьба
борьба с Российской Федерацией. Путин прекрасно понимает, что он в позиции догоняющего в данной конкретной ситуации, что Украина играет белыми, и его классическую, наиболее любимую шахматную комбинацию, как гамбит, пока он реализовать не может нигде, потому что для этого нужно хоть какой-то инициативой влиять. В данном случае мы делаем коридор решений, а уже абсолютно очевидно, что саммит состоится, уже 106 делегаций дало добро, 76 лидеров стран будут на соответствующем саммите, то есть сорвать у Путина уже его не получится в любом раскладе, так сказать, но влиять на страны, вот прежде всего глобального юга, чтобы они или не поехали, а если и поехали, то понизили уровень своей делегации, они же параллельно даже БРИКС проводят, да, конечно же, Путин будет стараться это делать, потому что он прекрасно понимает, что если страны договорятся, если страны действительно поймут, что Путин это не миротворец, если он рассказывает про мир и про переговоры, это не значит, что он миротворец, он агрессор, он убийца, он дестабилизатор, дестабилизирует весь миропорядок. Вот эти все вещи нужно всем странам, даже далеким, там, Латинской Америке, например. Это все нужно доносить. И что показать их интерес, что если они будут подыгрывать Путину, они же сами из-за этого и пострадают, потому что закрутится такая воронка катастрофы, вот, в которой не факт. Не факт, что они останутся целы и невредимы. Вот. Поэтому, чтобы эти моменты купировать и потом разработать дорожную карту справедливого мира, наработать ультиматум для Российской Федерации, ну, по сути, условия капитуляции, давайте называть вещи своими именами, нужна максимальная консолидация стран. Путин ничего не сможет сделать, если на втором, на третьем форуме уже примет участие, например, 140, 150, 160 стран. Это, по сути, там 2/3 или 3/4 уже будет стран всего мира. Ну и скажите, что он сможет сделать против такой консолидированной позиции? Ничего. То есть ему будет предъявлен ультиматум, и будет два варианта развития событий. Либо он принимается, и он прилетает, скажем так, какая-то делегация России подписывать соответствующие документы, либо страны нарабатывают то, что они сделают Путину, собственно, чтобы ему было очень больно. Как минимум, я уже могу подсказать одну вещь, которая показала себя максимально действенно. Это полное эмбарго. И если Китай присоединится к этому решению, ну, Российская Федерация просто через месяц коллапсирует, и дальше будет все абсолютно непрогнозируемо. Ну вот, поэтому Путин и так боится вот этого коридора решений, в которого его могут поставить страны цивилизованного мира. И напоследок, что очень важно, я глубоко убежден, что, скажем так, саммит мира может еще использоваться странами всего мира как такая максимально дебюрократизированная площадка с очень большим представительством стран, иногда больше даже, чем на Генассамблее. Для чего? Правильно, для того, чтобы проводить теневые кулуарные переговоры про то, как будет выглядеть следующая архитектура мировой безопасности. То есть это своего рода такой вот Тегеран, разбитый будет на несколько встреч. Конечно, Путина туда никто не собирается приглашать. Конечно, Путин понимает, что это полный провал. Да, и благодаря Украине мир уже научился жестче реагировать на провокации России. Недавно мы знаем, что в одностороннем порядке Россия хотела пересмотреть морские границы в Балтийском море, но что-то пошло не так, что-то заставило их отступить. Я бы попросил рассказать, что же это было.
Ну, много зеркальных ответов, скажем так, задекларировали страны НАТО, Европейского Союза. Постоянно говорится про задействование статьи 5, уже откровенно говорится. А про то, что они, ну, там, буи где-то украли на Нарве, ну, конечно, это тревожный сигнал. 100% это очень тревожный сигнал, но это больше как провокация, да, как создание таких точек для реализации потом возможного казуса Бейли, да. Мы же все это прекрасно понимаем. Что мы думаем? Соединенные Штаты просто так заявили про испытания САУ вот, в ответ на вот все эти какие-то странные поползновения со стороны Путина про передвижение морских границ. Да, конечно, нет. Да и более того, флот, который размещен европейских стран, он просто там, ну, там в несколько раз превосходит тот флот, который там разделенный Российской Федерацией. Ничего у Путина из этого не выйдет. Единственное, что, конечно же, возможно, как крайняя какая-то мера, как крайний аргумент для усиления своей политической позиции, возможно, где-то в нейтральных водах Путин и недалеко вот этих территорий, сможет все-таки попробовать испытания провести, ну, возможно, носителей, да, там, Сяо или Тяо, вот. Я это не исключаю, потому что все, на чем сейчас базируется политика Путина, это провокации, и это, извините за сленг, Марат, это взятие на понт, собственно говоря, всех, потому что чего-то серьезного в данный момент, когда все военные потуги путинской России сконцентрированы на России, на Украине, он сделать не может. У них нету свободного контингента достаточного для того, чтобы даже какие-то тактические военные действия провести в странах Балтии, тем более какие-то морские там операции. Я уже молчу абсолютно про потерю Путиным своих традиционных зон влияний на Ближнем Востоке и, собственно говоря, той же Армении. Я вас, кстати говоря, как это принагидно хочу поздравить, что контингенты выводятся, насколько я понимаю, на аэропорт Еревана. К сожалению, пока с аэропорта, но лиха беда начала, как говорится, да? Да, это уже немало, потому что я помню, что мы даже обсуждали в одной из передач буквально несколько месяцев назад, что планировался в Армению визит президента Украины Владимира Зеленского, и, конечно же, и Пашинян, и власти Армении ориентированы, да, на демократическое развитие, ну, это для них было огромное событие, ну, это нормально, ну, вот, но единственное, стал вопрос, конечно же, безопасности и того, что, ну, ФСБ в аэропорту русская, ну, это перебор, ну, честно, да, ну, вот, поэтому, конечно же, чем быстрее вы избавитесь от этого гнета, тем быстрее вы сможете получать геополитическую субъектность и сами решать свою судьбу. Ну, так вот, если еще Путин понимает, что если он еще годик повоюет в Украине, то он может забыть уже за зоны влияния традиционные, Ближний Восток, Средняя Азия, Африка, Латинская Америка. Смотрите, туда везде заходит Китай. Хотя там люди, которые не до конца понимают, говорят, это там союзник России. Да какой он союзник? Он использует Путина, слабого Путина, в любых позах, как ему только нравится. Вон последний визит, просто тотально провальный, это ж можно анекдоты после него писать, когда Китай сделал с России поле для выращивания топинамбура. Вот. И когда Путин слил все свои национальные интересы Российской Федерации под Китай, запустив машиностроение китайское. Ну, то есть,
он согласился, что он полностью ложится под Китай и будет такой большим аграрным государством. Просто ради того, чтобы Китай еще дальше соглашался. Повоевать, да? Еще да, чтобы повоевать за счет того, что Китай будет покупать у него сырье. Да, правильно? Ну вот формула, да, где-то примерно Китай такая. Уже сюзерен, уже, по-моему, ленивый об этом не говорит. Конечно. Сколько еще, как вы думаете, Путин будет пытаться и сколько ему удастся протянуть вот эту, как говорится, сколько веревки не виться, все равно конец будет, да? Вот сколько, по вашим прогнозам, он еще продержится? Мне так кажется, что очень много будет зависеть от позиции Китая. И сейчас очень важно, что Украина имеет дипломатическую, скажем так, инициативу, держит. И Китай сейчас, мы же видим на наших глазах, он занял выжидательную позицию. Только Российская Федерация, кстати говоря, говорит про какой-то план Китая. Сам Китай ни на одном официальном уровне после подготовительной встречи в Саудовской Аравии, где принимала участие китайская делегация в Джиде, да, если помните, там были и двусторонние переговоры с Украиной в том числе. После этого Китай ни одного раза на высшем политическом уровне, даже на уровне спецпредставителя, не вспоминал про свою формулу. Они говорили про то, чтобы на переговорах принимала участие Россия. Они предлагали свою площадку для проведения соответствующих переговоров, но про свою формулу никогда они не говорили. Про нее только говорят русские. То есть, получается, они выдают желаемое за действительное. Китай, вы абсолютно правы, он уже понимает, что Россия никуда не денется, это вассал. Вариантов у них ноль, у Российской Федерации в данном случае, у путинской России. Вот. И он будет делать с ней все, что захочет. Теперь у него остался только один вопрос. Как так сыграть максимально эффективно и качественно, чтобы действительно тот самый миропорядок, про который мы с вами сегодня говорили, новый миропорядок, то, что будет после Ялтинско-Потсдамской системы, чтобы Китай в нем занял значимое место. А для этого, конечно же, ему нужно быть в статусе миротворца. В наибольшей войне на европейском континенте России против Украины. И я глубоко убежден на 100%, что Китай примет очень прагматичное решение, что он рано или поздно присоединится к саммиту формулы мира и, собственно говоря, покажет всему миру, какой он друг или партнер для Российской Федерации. Ну, как это, своя шкура Китаю, извините за сленг, намного ближе. И мне кажется, что далеко не все понимают, что конкретная Украина для него может быть намного перспективнее, чем продолжают такие вот вассальные. Ну что, они будут продолжать, а Россия никуда-то не денется. А Китай пойдет дальше. На кстати, шелковый путь. Кстати, подтверждение ваших слов, вчерашняя реакция МИДа Китая на слова Зеленского. Уже видно, с каким приоритетом они отвечают и какие рамки, какие границы для себя рисуют. То есть видно, что силы Украины они уже почувствовали. И, возможно, для них это неожиданность, но Украина меняет мир, и с этим придется считаться. Конечно, 100%. Я про это вот пытаюсь донести как красную линию, как основную мысль сегодняшнего всего нашего эфира, что по Китаю, конечно, ему очень нужно. Это же их давняя мечта, да, шелковый путь, сухопутный, с Китая к богатым европейским рынкам. А тут может действительно очень серьезную роль сыграть и Украина, потому что, будучи таким хабом для переработки, для логистики, для складирования, для машиностроения совместного, лучшего, плюс еще ресурсная база очень серьезная, да, лучшего варианта для Китая на самом деле просто не существует. Понимает ли это Китай? Да, конечно, он это все понимает. Поэтому сейчас действительно надо идти по тому
пути, который, по которому мы сейчас идем, консолидировать весь мир, показывать, кто такая Украина, запустить саммит мира, чтобы это был единственный документ, который лежит на большом геополитическом столе. Если мы хотя бы запустим сейчас эти процессы, это уже будет огромный шаг вперед. Но будет ли нам легко в противостоянии с Россией? Конечно, нет. Это будет такой дипломатический триггер, по которому потом фильмы будут снимать, как это, остросюжетная дипломатия. Вот мы потом вспомним когда-то через годы наш этот сегодняшний эфир, и то, что будет на полях, конечно, в Швейцарии и в последующих саммитах мира, это будет очень горячо на самом деле, хотя, конечно же, публичную плоскость это проявляться, скорее всего, его никак не будет. Но мы стали хотя бы на путь поиска новых решений, как мы уже сегодня говорили, не только для достижения справедливого мира для Украины, а и в поиске справедливого мира для всей планеты Земля. Да, и подсказываем многим, как нужно решать проблемы. Я благодарю за содержательные ответы и слава Украине. Героям слава.